Итак, 28 июня, полный пляж людей. Купаются мало, потому что вода очень холодная. Я не знаю, когда она прогреется, наверное, ближе к августу. Но людей очень много. На пляже и отдыхающих расслабляются на пирсе. Мама принцессы Днепр тоже решила окунуться. Пробуй воду. Я честно скажу, больше 20 секунд выдержать невозможно в воде. Зато выходишь, очень тепло. Температура воздуха намного превышает температуру воды. Вытираться не надо, потому что на воздухе теплее. Ну, после первого-второго окунания хочется и хочется зайти на эти 10 секунд, не знаю, такое желание охладиться и приятно выйти в теплый воздух. Особенно когда дует ветер, то вообще, конечно, приятно купаться. Купаются мало людей, вода холодная, что тут сказать. Подпишись на канал Принцесса Днепр и Андрей Транслятор. Будем каждый день вам записывать видео и рассказывать, какая вода. Пока.